Amén, amados hermanos, una vez más con ustedes, con la palabra en la mano, con el corazón abierto, y queremos pues que sea de mucha bendición para cada uno de ustedes. Аминь. Господь, наше желание только одно, Señor, nuestro deseo es uno, чтобы Ты прославился. que tú te glorifiques. Как Ты учил своих учеников молиться Como tú enseñabas a tus discípulos a orar со словами con las palabras, «Отче наш, Padre nuestro, сущий на небесах, que estás en los cielos, да светится имя Твое». santificado sea tu nombre. Пусть оно сегодня светится, Господь. Que tu nombre sea santificado hoy, Señor. Пусть прославится имя Твое в этом слове, Que se glorifique tu palabra en esta palabra, tu nombre en esta в palabra этом библейском учении, y en este estudio bíblico, между нами, entre nosotros, для славы Твоей. para tu gloria. Аминь. Amén. Аминь. Братья, приветствуем вас любовью Христа Les saludamos, amados hermanos, con el amor de Cristo, и, конечно, любовью церкви Тамбовской. en el amor también de los hermanos de Tambov. Спасибо, братья, что вы комментируете. Gracias a los hermanos que comentan. Даже ставите лайк, для нас тоже приятно. Por el like que ustedes ponen también es muy agradable. Пусть Господь прославляется, потому что все, что мы делаем, делаем для славы Божией. Que el Señor se glorifique, porque todo lo que hacemos lo hacemos para su gloria. И знаем, что это слово, да, благословляет братьев Y sabemos que esta palabra bendecirá a los по всему hermanos, миру. a los de todo el mundo. Да прославится наш Господь. Que se glorifique nuestro Señor. Сегодня у нас тоже очень важное библейское учение. Hoy tenemos un estudio bíblico muy importante, como siempre, Сегодня мы будем говорить, братья, y vamos a hablar о тайне Царства Божьего. acerca del misterio del reino de los cielos. Сегодня наша тема, El tema de hoy во-первых, очень важна, актуальна. es actual e importante. Писание говорит, La palabra dice, есть такое понятие тайна домостроительства. hay una palabra que dice misterio de la edificación de la casa, О тайне благочестия, el misterio de la justicia, о тайне благовествования el misterio de la predicación del Evangelio и о тайне восхищения церкви. y el misterio del arrebatamiento de la iglesia. Пусть Господь нас благословит Y que el Señor nos bendiga и возьмет управление этого слова y, в tome свои руки. y nos dé la dirección en esta palabra, que esté todo en sus manos. Значит, сегодня с помощью Святого Духа мы посмотрим, Hoy con la ayuda del Espíritu Santo vamos a ver о каких тайнах идет речь. de qué misterio estamos hablando. И когда мы будем смотреть, мы поймем. Y cuando vamos a leer, vamos a entender. Казалось бы, все говорят о Христе. Y parece que todos hablan de Cristo. Все знают, что есть Царство Небесное. Todos saben que hay un reino en los cielos. Ну, все говорят там, да, о церкви, что есть церковь. Muchos hablan de la iglesia, que existe. Только для каждого, да, как она выглядит, да. Pero para cada uno tiene su pensamiento acerca de eso. Но вы знаете, что есть те тайны Божьи, Pero saben que hay misterios de Dios которые Бог открывает только народу своему, que Dios abre solamente a su pueblo, церкви Бога Живого. a la iglesia del Dios vivo. И мы сегодня об этом посмотрим. Y hoy lo veremos. Давайте откроем с вами Vamos a abrir Евангелие от Луки, el Evangelio de Lucas, 8 глава, capítulo 8, и прочитаем такие местописания, такое местописание. y vamos a leer esta escritura. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Итак, читаем. Vamos a leer. Ученики же его спросили, Versículo у 9. него. Y sus discípulos le preguntaron diciendo, Значит, ученики спросили Иисуса Христа los discípulos les estaban preguntando a Jesús о притче, которую он перед этим сказал. acerca de una parábola que él había dicho anteriormente. И они говорят, Ellos decían, да, что бы значила притча сия? ¿qué significa esta parábola? Он же сказал. Y él dijo, Смотрите, как важно, что сразу Господь сказал им.
Miren cuán importante es lo que el Señor dijo. Он сказал, вам дано знать тайны Царства Божьего, A vosotros os es dado conocer los misterios del reino de Dios, а прочим в притчах. pero a los otros por parábolas, Так что они, видя, не видят, para que viendo no vean и слыша, не разумеют. y oyendo no entiendan. Возникает вопрос, братья. Y surge una pregunta, hermanos. Смотрите, Господь Иисус El Señor Jesús открывает свои тайны своим ученикам. está abriendo sus misterios a sus discípulos. Он говорит, что вам дано знать тайны Царства A Божьего, vosotros os es dado conocer los misterios del reino de Dios, а другим в притчах. mas otros conocen solamente por parábolas. И тут он дает, да, как бы еще больше понять, почему. Y aquí él da una Он explicación. говорит, так как, да, что они имеют очи, но не видят, Porque ellos teniendo ojos no pueden ver, имеют ухо, но не слышат. teniendo oído no pueden escuchar. Значит, есть те люди, которые идут за Христом, Entonces vemos personas que van siguiendo a Cristo, но они имеют очи и не видят. tienen ojos pero no ven. А своим ученикам Господь говорит, вам дано Pero a sus знать discípulos él тайны. dice, ustedes Царства pueden conocer los misterios del reino de Dios. Смотрите, о чем Господь говорит, вам дано. A ustedes les es dado. Он говорит, вам дано знать, Ustedes pueden conocer. вам доверено знать. O sea, a Это ustedes, перевод. a ustedes se les ha dado la oportunidad de conocer. Значит, видите, дано, доверено. Бог говорит, O sea, вам Dios доверено le ha знать. confiado esa información, ese conocimiento. Вам даровано знать. Se le ha regalado el conocimiento. Да, когда Господь сказал им, да, вам дано знать. Se le ha confiado que conozcan. Значит, доверено, Confianza, даровано, un regalo, вам дано познавать. y ustedes pueden conocer. Значит, Господь говорит, это нам даровано самим Богом, O sea, Отцом, estas cosas son regaladas del Padre Celestial и доверено, y y ha sido confiada. и чтобы мы познавали это. ¿Para qué? Para que Видите, conozcamos как a это все Dios. меняет, братья? Esto cambia. Значит, знать, греческое слово, знать, вам дано знать. La palabra conocer en griego, Что нам дано знать, братья? ¿qué se nos ha dado a conocer? Это слово по-гречески геноско, Una palabra griega, genosko, означающее, que significa, слушай внимательно, escucha con atención, знания, conocimiento, полученные путем глубоких и очень близких отношений. conocimiento que han sido recibidos por tener una comunión íntima con alguien. Значит, когда Христос сказал, что вам дано Cuando el ученикам Señor своим, Jesús да, dijo, a ustedes les es dado, вам дано быть настолько близкими ко es мне. que ustedes pueden estar muy cerca de mí. Значит, это знание будет получаться путем глубоких и очень близких отношений с Иисусом. Y ese conocimiento se puede recibir por un profundo y una cercana comunión con Cristo. И это не просто мы об этом говорим, потому что потом будет еще больше понятно. Y no es por gusto, estamos hablando, entenderemos Почему ahora Господь mejor. сказал, что нам дано знать тайны Царства Porque el Señor Божьего? Jesús dijo que nosotros tenemos la oportunidad de conocer, Значит, nos ha sido dado el conocimiento de los значит, misterios. Я еще раз повторюсь. Yo lo voy a Значит, repetir это nuevamente, даровано нам, porque Dios nos ha regalado eso, это доверено нам, se nos ha confiado ese conocimiento и мы что должны познавать? y tenemos que a través Постоянно de eso познавать, быть в этой воле Божьей. conocerle, porque esa es la voluntad de Dios. Значит, мы должны быть настолько, Бог позволит нам ходить с Ним настолько глубоко и близко, Porque lo que quiere Dios es que nosotros andemos con Él muy profundo y cercanamente чтобы мы имели отношения с самим Иисусом para que Христом. podamos tener comunión con el mismo Señor Jesús. Вы знаете, это очень большая привилегия. Y saben, eso es un gran privilegio. Это очень большая привилегия, которая дана Церкви
Бога. Un privilegio que se le ha dado a la iglesia de Dios. Но чтобы знать и жить соответственно этой тайне, Para poder vivir y conforme a estos misterios, нужно быть прежде всего, es necesario, antes que todo, братья, рожденными от Духа свыше. tenemos que estar nacidos de lo alto, del Espíritu Santo. Почему Господь, когда сказал им об этом, что вам дано знать царство, тайны Царства Porque Небесного? cuando Jesús le dijo a sus discípulos que a ustedes les es dado conocer los misterios, Потому что за Христом очень многие ходили. porque la verdad a Jesús le seguían muchos, Но многие искали своего, pero muchos buscaban lo suyo, а кто-то искал Его самого. pero alguien quería a Cristo mismo. Ученики искали Иисуса Христа, они ходили с Ним. Los discípulos buscaban a Cristo, andaban con Él. И мы посмотрим, братья, почему это знание, Y nos daremos cuenta porque este conocimiento, эту близость с Иисусом, esa cercanía con Jesús, это глубокое отношение с Господом ese profundo comunión con Cristo, может быть только, y puede ser solamente если мы родимся свыше. si hemos nacido de nuevo de lo alto. Значит, нужно быть прежде всего рожденным от Бога Entonces tenemos que ser nacidos de Dios и стать церковью Бога живого. y ser parte de la iglesia del Dios vivo. Смотрите, как Иисус поставил вопрос. Miren cómo Jesús puso la cuestión. Братья, это очень важное слово, Hermanos, eso es una palabra importante, потому что это дает нам еще раз, еще больше понимать Бога, porque eso nos ayuda a entender mejor a понимать Его Dios, Слово, conocer su palabra, понимать Дух, Дух Святой. entender al Espíritu Santo, Потому что очень многие ходили за Христом, и мы потом посмотрим. porque muchos seguían a Cristo y lo veremos. Но для того, чтобы быть Его церковью и знать Его тайны, Pero para ser parte de la iglesia y conocer sus misterios значит, жить этими тайнами, y poder vivir a través de esos misterios, нужно родиться свыше. hay que nacer de nuevo. Смотрите, братья, давайте откроем Иоанна, Vamos a ir a Juan, 3 главу. capítulo 3. Это условие, которое поставил сам Господь Иисус Христос. Este es Условие. Esa es la razón que dio el Señor Jesús. Ну, это истина, будем так Y esa es говорить. una verdad. Эту истину, да? Значит, смотрите, братья, Miren, hermanos. 3 глава, 3 стих. Capítulo 3, versículo 3. Иисус сказал ему в ответ, он говорил с Никодимом: Él estaba hablando con Nicodemo y le dijo, «Истина, истинно говорю тебе, de cierto te digo, и если не родишься свыше, не можешь увидеть Царство Божие». que el que no naciere de nuevo no podrá ver el reino de Dios. Вы видите, братья? ¿Pueden ver, hermanos? Значит, если человек не родится свыше, Si la persona no nace de nuevo, de он lo alto, никогда не войдет в эту тайну, no podrá entender ese misterio, потому что есть тайна Божия. porque hay misterios que son de Dios. И это и есть самая натуральная тайна. Y eso es un misterio real. Многие люди идут за Христом. Muchas personas siguen a Cristo Казалось бы, там и в руках Библию, y или pareciera que ходят в церковь, están con la Biblia en la mano, van a la iglesia, но они никогда не были возрождены духовно, Pero ellos рождены nunca. свыше. fueron nacidos de lo alto. И мы сегодня посмотрим несколько этих моментов Y важных. veremos unos cuantos momentos importantes. Значит, Господь сказал четко и ясно: El Señor dijo, никто не войдет в Царство, никто не сможет понять эту тайну, войти в эту тайну. claramente que si no naces de lo alto no podrás ver el reino de los cielos y conocer esos misterios. Смотрите, 7 стих. Versículo 7. Не удивляйся тому. No te maravilles. Братья, на самом деле нельзя удивляться этому. No hay que maravillarse de eso. Потому что Никодим не понял этого. Porque Nicodemo no había entendido Он ese говорит: не misterio. удивляйся тому, что я сказал. Никто не войдет в Царство. Никто не станет церковью Бога, Y Jesús le decía, no te maravilles, porque si no naces de nuevo no podrás estar en la если он не iglesia. родится от Бога. Si no eres nacido de Dios. Поэтому Христос говорит: не удивляйся тому, что я сказал тебе. Должно вам родиться свыше. Os es necesario nacer de nuevo. 8 стих. Дух дышит где хочет, и голос его слышишь. Versículo 8. El viento sopla donde quiere y oyes su sonido, А не знаешь, откуда приходит и куда уходит. mas ni sabes de dónde viene ni a dónde va.
Так бывает со всяким рожденным от Духа. Así es todo aquel que es nacido del Espíritu. Значит, это делает Святой Дух Por с eso нами. vemos que eso es una obra del Espíritu Santo. Это очень важно, братья. Y eso es Чтобы muy мы importante, проанализировали que lo свою analicemos. жизнь. Analicemos nuestra vida. Давайте откроем с вами 2 Коринфянам. Vamos a ir a 2 de Corintios. 2 Коринфянам, 5 глава. 2 de Corintios 5, 5 глава, 17 стих. versículo 17. Итак, De modo, смотрите, братья, итак, кто во Христе, miren hermanos, de modo que si alguno está en Cristo, тот новое творение. nueva criatura es. Древнее прошло, теперь все новое. Las cosas viejas pasaron y aquí todas son hechas nuevas. Значит, для того, чтобы войти в это глубокое отношение с Иисусом Христом и знать Его тайны, Para poder entrar en esta profunda relación con Jesús y saber sus misterios, нужно что? Родиться свыше tenemos que nacer de и nuevo стать новым творением во Христе y Иисусе. ser una nueva criatura en Cristo Jesús. Потому что если человек не родится свыше, Porque si la persona no es nacida de и Dios, Бог не сделает его новым, абсолютно новым, И в no le ha структуру, hecho. натуру, una persona nueva, una naturaleza nueva, una estructura nueva, он никогда не поймет и не сможет жить этими тайнами Божьими. él no podrá entender los misterios ni aún vivir en esos misterios. Потому что, если посмотреть христианство, казалось бы, по всему миру так много. Porque si mirar por todo el mundo hay llamados cristianos, Но почему-то Библия для них закрыта. pero para ellos la Biblia está cerrada. Почему-то жизнь христианская для них не является. Por alguna razón, su vida Жизнью cristiana no es una vida según la Biblia, Потому что нужно родиться свыше porque es que hay que nacer de nuevo и стать церковью Бога Живого. y ser parte de la iglesia de Dios vivo. Значит, понятно этот пункт, да? Este punto es entendible, ¿verdad? Это есть тайна нового рождения. Это есть, братья, Por eso тайна. vemos que este es un misterio del nuevo nacimiento. Как это Бог делает? ¿Y cómo lo hace Dios? Нету никаких методов. No hay métodos, Но это делает сам Святой Дух. porque eso lo hace el mismo Espíritu Santo. И это подтверждается самим Словом Божьим. Y eso está confirmado con la palabra del Señor. Значит, это тайна, братья. Por eso es un misterio, Дух hermanos. приходит El Espíritu viene и что-то делает с y нами, algo forma en nosotros, что человек знает, что Бог его простил, que la persona sabe que Dios lo perdonó, что Бог очистил его que кровью Dios lo своей, limpió con su sangre и он теперь новое творение. y ahora es una nueva Он criatura. теперь от Бога рожден, Ahora es nacido de Dios и он теперь является церковью Бога Живого. y ahora puede ser parte de la iglesia del Dios vivo. Мы должны очень глубоко усвоить, что никто не войдет в Царство, Tenemos que profundizar esta verdad, que si no es nacido de Dios, и не станет его частью без воли Отца Небесного. no podrá ser parte de la iglesia, porque esa es la voluntad del Dios de Вы los знаете, cielos. можно рассмотреть все эти пункты, они очень важны Y hermanos, для спасения Божьего. podríamos ver todos esos puntos porque todos son muy Но мы importantes. сегодня говорим об этой тайне, потому что это и есть тайна Pero Бога. seguimos hablando del misterio porque es importante para nosotros. Давайте Иоанна откроем, Vamos a ir al Evangelio de Juan, 6 глава. capítulo 6. 6 глава, 64 стих. ¿Какой стих? 64. Ah, 66. 64. Смотрите, давай 63. Дух животворит. Дух, жизнь дает. 64. 63, давай 63. Ah, 63. El espíritu es el que da vida. Плоть же пользы немало. Пользы не приносит. La carne para nada aprovecha. Слова, которые я говорю вам, суть дух и жизнь. Las palabras que yo os hablo son espíritu y son vida. И теперь 64 стих. Ahora Но есть 64. из вас некоторые Pero hay algunos неверующие. de vosotros que no creen. Но подождите, значит, с Иисусом ходили, Господь им Entonces, говорил о той жизни, о той рождении свыше. a Jesús seguían muchos y a todos les hablaba de Y la он vida говорит, eterna. Дух приведет всегда к чему? К жизни. Y él dice que el espíritu siempre llevará a la vida. Он говорит, но есть некоторые неверующие.
Pero hay algunos que son incrédulos. Ибо Иисус от начала знал, кто суть неверующий, кто предаст Его. Porque Jesús sabía desde el principio quiénes son lo que no creían y quién le había de entregar. И сказал, Y dijo, для того-то и говорю я вам, por eso os he dicho что никто не может прийти ко мне, que ninguno puede venir a mí если то не дано ему от Отца моего. si no le fuere dado del Padre. Вы видите, братья, ¿Pueden ver, как hermanos? Иисус четко поставил, Он говорит, Como el Señor puso claramente, если в вас Дух Святой не произвел это рождение свыше, si el Espíritu Santo no ha provocado en vosotros un nuevo nacimiento, то этой жизни не будет. no habrá vida. И Он говорит, я знаю, что есть неверующие, те, которые прилепились, те, которые ходят как бы с Христом, Y yo sé que hay muchos incrédulos que están andando entre vosotros, но они не есть pero ellos no Церковь son Бога. iglesia de Dios. Поэтому Христос сказал, я знаю, я каждого знаю, Porque el Señor conoce a cada uno. в ком еще неверие. Yo sé en quién hay incredulidad. И Он говорит, для того-то и говорю вам, Y por eso le digo a ustedes что никто не придет к Иисусу, если его не привлечет Отец Небесный. que nadie podrá venir al mismo Jesús si no lo va a traer el mismo Padre. Смотрите, и сказал, да, Y dijo, никто не может прийти ко мне, если то не дано будет ему от Отца моего. 66 стих. Versículo 66. С того времени многие из учеников его, Después, desde entonces, muchos de sus discípulos отошли от него и уже не ходили с ним. volvieron atrás y ya no andaban con él. Вы видите, братья, ¿Pueden ver, hermanos? как четко Господь, да, сказал, если Дух не произвел, если Cuán Отец сам claramente не привлек, El Señor dijo, si el Padre no os atrae, тогда человек на самом деле не может быть церковью Бога. La Он не может persona быть прощенным и спасенным no podrá человеком. ser iglesia de Dios, no obtendrá el perdón de los pecados. И вы смотрите, вот это очень важно. Мне очень это как бы там, он говорит, Y 66 esto es стих. muy importante, el versículo С 66. этого времени многие из учеников его, Dice, desde aquel Многие. entonces, muchos de los llamados discípulos se fueron atrás. поэтому очень многие по пути отпадают, Por eso es que muchos en el camino caen, потому что они не были рождены свыше. porque no fueron nacidos de lo alto. Тот, который был рожден от Иисуса Христа, получил прощение. Aquel que es nacido de Dios, que ha recibido el perdón de pecados, Он имеет эту глубокую, близкую связь с своим Господом. él tiene una relación muy cercana y profunda con su Señor. И он не так легко будет играться там, Y no да, va a ser, с этим миром. no va a jugar греховным. con el mundo, con el pecado. Он очень будет, да, бережлив к Слову Божьему, Él к va a общению с cuidar братьями. La palabra de Dios, va a tener un cuidado para tener comunión con los Он hermanos. будет беречь Святой Дух, который в нашем сердце запечатлен. Va a cuidar al Espíritu Santo que nos ha sido dado en nuestros corazones y Поэтому sellado. вы можете себе представить, братья, Por eso pueden imaginarse, от hermanos, Иисуса Христа многие ученики Его ушли. pueden imaginarse que del mismo Señor Jesús, aquellos que le rodeaban, llamados discípulos, se fueron de él. Братья, я надеюсь, что вы понимаете, что хочу я вам передать. Y yo espero, hermanos, que ustedes están entendiendo lo que yo quiero transmitir. Потому что мы говорим о последнем времени. Porque es que estamos hablando de los últimos Мы tiempos. говорим о том, что скоро Христос вознесет свою церковь. Hablamos que Cristo viene a recoger a su iglesia. Вы знаете, такие события разворачиваются, что можно просто запутаться. Y hay muchas situaciones en este mundo que Y pueden растеряться. confundir y pueden diluir. И мы коснемся одного из этих пунктов тайны, которые сейчас уже в действии. Y veremos uno de los misterios que también ya está hoy obrando. Поэтому очень важно, чтобы мы серьезно всем сердцем проанализировали это все. Por eso es tan importante que con todo el corazón podamos analizar todas Господь, estas я cosas. рожден свыше. Señor, he nacido de nuevo. Святой Дух дал мне свидетельство того, что Он простил меня и запечатлил меня Духом Святым, El Espíritu Santo me ha dado testimonio de que yo soy hijo de Dios y está sellado en mi corazón как залог Духа. como el sello, como la garantía del Espíritu Santo. Или все-таки что-то еще есть, что, да, мешает человеку O todavía hay algo que следовать molesta a за la persona Господом. para seguir a Cristo. Братья, это очень важно. Если Hermanos, сам eso es muy Отец importante. Si el mismo Padre не привлек, no ha llamado, no ha traído,
тогда может быть именно то, что произошло с этими людьми, которые шли за Христом. Podrá suceder lo mismo que sucedió aquí, que seguían a Они Cristo, видели Его que lo своими очами. veían con sus propios ojos, Они трогали Его руками. lo podían tocar con sus Они manos. видели, как Он воскрешал из мертвых, какие слова Он, какие силы слов Он говорил. Él veía como Él resucitaba a los muertos, la fuerza de su palabra. Но так как они не были, Pero como Его. ellos no eran de Él, но они были Его учениками, aunque pareciera que eran sus discípulos, они просто-напросто взяли и ушли от Него. ellos así por así se fueron. Представь сейчас, когда ты Imagínate не ahora, видел, cuando todavía no has visto a Jesús, когда ты никогда не трогал Его, nunca le has podido tocar, когда Он не являлся так, чтобы ты сказал, да, я видел Его воочию, Он коснулся ni se меня. te ha revelado para decir que yo lo he visto con mis propios Как ojos, lo he тогда с tocado. нами, братья? ¿Qué será con nosotros? Если мы не будем иметь четкое свидетельство Si no vamos a того, что tener Бог родил нас, Un claro testimonio de que Dios nos ha hecho nacer de nuevo сделал нас своими, y que nos hizo церковью своей. suyos, iglesia suya, Потому что Христос придет только за своей невестой, за porque своей Cristo vendrá церковью. exclusivamente por su iglesia, por los suyos. Поэтому это и есть тайна. Por eso esto es un misterio. Значит, давайте откроем Луки, 10 главу. Vamos a ver a Lucas 10. Все эти места Писания Todos estos должны versículos быть в нашем сердце, духе, да? tienen que estar en nuestros corazones, en nuestro espíritu. Смотрите, братья. Miren, hermanos, 10:22. 10:22. В тот же час, нет, 22. Ujú. И, обратившись к ученикам, сказал Иисус, да, 22 стих. От Луки? 10, да, от Луки. От Луки 10, Лука 22. 10, 22. Да. Все мне дано тут. От Луки 10, 22. Ну и что тут написано? И, обратившись к ученикам, сказал. Лука 23 у 10. меня. 23. Мгм. Ajá, 23 aquí. Y volviéndose a los discípulos les dijo, Все предано мне Отцом моим. ajá, versículo 22, todas las cosas me fueron entregadas por mi Padre, И кто есть Сын, не знает никто, кроме Отца. y nadie conoce quién es el Hijo sino el Padre, И кто есть Отец, не знает никто, кроме Сына. ni quién es el Padre sino el Hijo. Слушай теперь. Escucha ahora. И кому Сын хочет открыть. Y aquel a quien el Hijo lo quiera revelar. Так написано. Sí, da. И кому Сын хочет открыть. Вы Да. видите, братья, ¿Pueden ver, hermanos, связь, эту связь. la relación entre estas palabras? Христос сказал ученикам, Dios le dijo если, a sus discípulos, если Дух не произвел в вас эту жизнь, si el Espíritu no ha formado en vosotros la vida, то только одна дорога – уйти от Иисуса. solamente hay un camino y es alejarse de Dios. У de каждого Jesús. свой, ну, как бы, час, свой день и так Porque далее. cada uno tiene su hora, su día, y Но seguirá, человек не сможет идти за Христом. pero no podrá seguir a Cristo. Поэтому он говорит, но если не Отец мой привлек тебя, Si no es que el mismo Padre te ha traído hacia mí, и если не я, который открою тебе эту тайну. o yo, que te revelaré este misterio. Вы понимаете, как важно, братья? ¿Pueden entender, hermanos, la importancia? Значит, Entonces, первое. número 1, Тайна Божьего рождения свыше. el misterio del nuevo nacimiento, nacimiento de lo alto. Нужно родиться свыше. Нужно быть уверенным, рожденным свыше от Духа. Tenemos que estar convencidos de que somos nacidos de nuevo. Это единственный ключ войти в тайное общение и близкую связь с Господом. Esta es la única llave para tener una relación cercana y profunda con Jesús, con el Espíritu Santo. Значит, Entonces, других вариантов просто нет, братья. porque no hay otras variantes. Ну, можно идти какими-то своими путями, другими там, Cada uno puede escoger su camino pensando que va, pero но no. результат будет один и тот же. Pero el resultado será uno. Только те, кто рождены свыше, Por eso solo los que han sido nacidos те de nuevo, вошли в эту тайну своим Господом. que han recibido esa revelación, ese misterio de parte de Братья, Jesús, вы понимаете, hermanos, ¿pueden entender? так много людей, считающих себя верующими Tantas людьми. personas se creen cristianas, Так creyentes. много
кто-то говорит там, да, я верующий, да, я хожу в церковь, да, я знаю Библию, я читаю Библию. Muchos dicen, sí, yo voy a la iglesia, yo leo la Biblia, yo oro, Но они не знают самого Господа. pero ellos no conocen al mismo Jesús, Эта тайна не Dios. открыта им. Ese misterio es cerrado para ellos, Потому что это тайна. Porque es un Открывает сам misterio Христос. Это que- прощение. que abre el mismo Señor Jesús, el perdón, Это новое сердце, новый дух. es el nuevo corazón, un nuevo espíritu, Это родиться от Бога, чтобы понимать Бога, войти в Его присутствие. nacer de Jesús para poder entender su presencia, Потому что Господь открывает свои тайны только своей церкви. porque el Señor abre sus misterios solamente a su iglesia. Он готовит только свою церковь в Él está вознесении. preparando solamente a su iglesia para el И arrebatamiento. только Его церковь будет там с Ним вечно в Его царстве. Y solamente su iglesia estará con Él en la eternidad И en без el этого reino de los ключа cielos. никто не войдет в Царство Y sin Небесное. esta llave, nadie va a poder entrar al reino de los cielos. Значит, это для нас должно быть очень важно. Por eso para nosotros esto tiene que ser muy importante. Значит, только через покаяние и веру Y solamente a través del arrepentimiento y la человек verdad, становится небесным созданием. la persona llega a ser una criatura celestial, o sea, de los cielos. Смотрите Библию, что говорит, Писание, что говорит. Miren lo que dice las Escrituras. Иоанна, Vamos a ir a 1 Juan, глава. Juan capítulo 1. Поэтому сам Иоанн, апостол Иоанн, El apóstol Juan, с самого начала говорит именно об этом. desde el principio, habla acerca de С esto. самого начала Евангелия он говорит об этом. Él habla acerca de esto. Значит, 1 глава, 12 стих. Capítulo 1, versículo 12. А тем, которые приняли Его, Mas a todos los que le recibieron, верующим во имя Его, a los que creen en su nombre, Он дал власть быть чадами Божьими, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios, которые не от крови, не от хотения плоти, los cuales no son engendrados de sangre, ni de voluntad de не carne, от хотения мужа, ni de voluntad de varón, но от Бога родились. sino de Dios han sido engendrados. И точка. Y punto. Второе. Número 2. Тайна Христа и Церкви. El misterio de Cristo y su iglesia. Братья, это тайна, которая никто, ни один человек не разумеет и не поймет, Es un misterio que ningún hombre podrá entender и никогда не оценит, y no lo va a valorar потому что это тайна Христа и Его porque es Церкви. un misterio, es como un secreto entre Cristo y su iglesia. Тех, которых Он искупил, Aquellos a quien ha redimido, тех, которых Он соединил под Aquellos- своей главой, que han unido siendo Él la cabeza. те, которые имеют один дух, одно сердце, Aquellos que tienen un espíritu, un corazón, одного Господа. que tienen a un mismo Dios. Это и есть тайна, братья. Esto es un misterio, hermanos. А ты в какую церковь ходишь? ¿Tú a qué iglesia vas? А, мой храм вот там. Ah, no, вот bueno, там. mi congregación está allá, aquella allá. Потому что для многих церковь это и есть рукотворное строение. Porque para muchos la iglesia significa la construcción, el templo. Но Бог не живет в рукотворных Pero Dios храмах. no vive en templos hechos humanamente. Он живет в сердцах людей. Vive en el corazón de las Он живет в personas. сердцах прощенных, искупленных Его кровью. Vive en los corazones de los redimidos y los que han sido perdonados en su sangre. Это те, которые стали Его народом, Son aquellos que han llegado a ser su pueblo, где двое-трое собраны во имя Его. donde 2 o 3 están También. reunidos en su nombre. Ahí está Él. Ой, а что-то у вас такая маленькая группа? Ay, pero ¿por qué ustedes tienen solamente un pequeño grupo? А что, разве церковь может быть в каком-то доме, ¿Acaso в квартире? una iglesia puede ser en una casita, en un apartamento? Церковь – это люди, La iglesia son personas. тех, которых Христос искупил, Aquellos que Dios полюбил, redimió, омыл amó, limpió и сделал своими детьми. y los hizo hijos suyos. Это очень важно, братья. Это тайна. Esto es muy importante porque eso es un misterio del reino. Когда я готовился к этому, Господь меня вел, Cuando yo estaba preparando para esta palabra, и я, да, говорю, вот у нас, да, наш брат возлюбленный, дядя Володька, yo hablaba, recordaba un hermano amado, Valodia. он, да, в 100 лет недавно ушел к Господу. Él a casi ya sus 100 años se fue al cielo И самый маленький наш брат или сестра там y uno pequeño hermanito. скажет, что общего? Y uno pregunta, ¿qué tienen en Мы все común? разные. Todos somos diferentes. И мужчины, и женщины, молодые, старые,
hombre, пожилые, mujer, viejo, joven, но все имеем pero todos tienen один дух. un espíritu. Все мы связаны взаимоскрепляющей связью с нашим Господом. Estamos unidos en la unión del espíritu con nuestro Dios. Но чего же общего-то? ¿Qué tenemos en común? Потому что один Господь. Es un solo Dios. Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, Это есть hermanos? тайна. Eso es un misterio. Вы знаете, церковь это есть то, чем Господь очень дорожит. La iglesia es algo que Jesús valora mucho, Церковь занимает особое место в сердце Бога. porque la iglesia tiene un lugar muy especial en el corazón de Dios. Не ангелов восприемлет Он, No a los ángeles perdonó Dios, а семя Авраама. sino a los descendientes de Abraham. Как Господь любит свою церковь, Por eso Dios ama a su iglesia. это Его тайна. Eso es su Он misterio. открывает свои тайны только церкви, Y está abriendo sus misterios a la iglesia, потому что любит ее, porque la ama, благословляет ее. la bendice. И, как сказать лучше, воплощает себя через церковь. Y se muestra al mundo a través de su iglesia. Мгм. Церковь есть тело Иисуса Христа. La iglesia es el cuerpo de Jesucristo. Братья, церковь это не организация. La iglesia no es una organización. Удивляет меня, когда якобы верующие люди говорят, а Y a у mí вас, me impresiona cuando las personas llamadas creyentes dicen, а вы с какой организации? ¿ustedes de qué organización son? Я говорю, разве церковь есть организация? Y yo siempre pregunto, ¿acaso la iglesia es una organización? Бог живой, Dios es vivo и Он есть глава своей y Él церкви. es la cabeza de la iglesia. И никто не войдет в эту тайну, Y nadie podrá entrar a ese если misterio его не привлечет Отец, и Si если no- не откроется ему si Христос. no lo ha invitado el Dios Padre y no lo ha traído Jesús. Поэтому так много всяких разных, да, там, вероисповеданий. Por eso hay tantas Cerquevей. denominaciones, tantas iglesias. Но если церковь имеет одного Господа, Pero si la iglesia tiene a un solo Dios, потому что надо быть рожденным свыше, знать Господа, Я- жить для Господа, y es que hay que ser nacido de nuevo, vivir para Cristo, для славы Господа. vivir para la gloria del Señor. Значит, церковь это Его тело, тело Иисуса Христа. Это La собрание iglesia святых. es el cuerpo de Jesucristo, es la reunión es la congregación de los santos. Смотрите, братья, какая тайна. Давайте откроем Колоссянам. Vamos a ir a Colosenses. Все это и есть тайна, братья. Todo eso es un misterio, hermanos. Колоссянам, 1 глава, Capítulo 16 1, стих. versículo 16. Ибо им создано все, Porque en Él fueron creadas todas las cosas, что на небесах Los и, que hay en los и что на cielos. земле, y los que hay en la tierra, видимое и невидимое, visibles e invisibles, престолы ли, господствовали, sean tronos, sean dominios, начальствовали, властили, sean principados, sean potestades, все им и для него создано. todo fue creado por medio de Él y para Él. И он есть прежде всего, и все им стоит. Y Él es Слава Иисусу. antes de todas las cosas, y todas las cosas en Él subsisten. И он есть глава тела церкви. Y Él es la cabeza del cuerpo que es la iglesia. Он начаток первенец из мертвых, Él que es el principio, el primogénito de entre los muertos, дабы ему иметь во всем первородство. para que en todo tenga la preeminencia. Он есть кто? ¿Quién es Él? Глава La тела cabeza церкви. del cuerpo de la iglesia. Кто руководит церковью? ¿Quién dirige a la iglesia? А у вас кто руководит церковью? ¿Quién te dirige en tu iglesia? А у нас епископ такой-то. El pastor tal, А у нас священник такой-то. el sacerdote tal. А я говорю, а у нас Иисус Христос. Bueno, en nosotros es Jesucristo quien Он dirige. есть наша глава. Él es nuestra cabeza. Он раздал нам служение. Él fue el que dio diferentes Он раздал ministerios, своей церкви дары. ha dado sus dones И у нас все стоят на своих местах. y cada una está en su lugar. И все стоят на одной полосе. Y todos están en un mismo Нету lugar. больше, No hay más нету grandes меньше. ni no hay más pequeños. Все мы напоены одним духом. Todos estamos
hemos tomado del mismo espíritu. И все уважаем и любим друг друга. Y todos amamos y nos respetamos unos a otros. И подчиняемся тому служению, которое Господь Y nos раздал sometemos каждому. al ministerio que Dios ha dado a cada cual. Но глава у нас Христос. Pero la cabeza es И Cristo. Он ведет свою Y церковь. Él es quien dirige a la iglesia. Вы понимаете, братья, о ¿Pueden чем entender, говорю? hermanos, lo que estamos diciendo? Значит, Entonces, 24 стих. Versículo 24. «Ныне радуюсь в страданиях моих за вас, Ahora me gozo en lo que padezco por vosotros. и вспоминаю недостаток в плоти моей, скорбей Христовых за тело Его, которое есть церковь». Y cumplo en mi carne lo que le falta de las aflicciones de Cristo por su cuerpo, que es la iglesia. Павел говорит, который сделался я служителем по домостроительству Божию. De la cual fui hecho ministro según la administración de Dios, Веренному мне для вас, que me fue dada para con vosotros, чтобы исполнить Слово Божие. Видите, братья, как para que апостол Павел anuncie говорит? cumplidamente la palabra de Dios. ¿Ven cómo Pablo dice? И он говорит, 26 стих. Versículo 26. Тайну, сокрытую от веков и родов. El misterio que había estado oculto desde los siglos y edades, Тайну закрытую, un misterio que estaba cerrado, ныне же открытую святым Его, pero ahora ha sido manifestado a sus santos, которым благоволил Бог показать, какое богатство славы в тайне сей для тебя и меня. a quienes Dios hizo dar a conocer las riquezas de la gloria de este misterio entre los gentiles, Которая есть Христос в вас, упование славы. que es Cristo en vosotros, la esperanza de vida. Вы видите, братья, ¿Pueden ver, hermanos? это тайна. Eso es un misterio. Давайте откроем Ефесянам. Vamos a ver a Efesios. Ефесянам, братья, вот это такое благословение от того, когда ты читаешь и понимаешь, Es una gran bendición cuando podemos leer y entender когда апостол Павел, да, делает такие сравнения между мужем и женой и церковью и Христом. cuando el apóstol Pablo pone en ejemplos la relación entre el marido y la mujer, Cristo y la iglesia, Удивляешься, как он говорит, это есть тайна. y él dice, eso es un misterio. Давайте прочитаем, и я немножко прокомментирую. Vamos a leer y vamos a comentar un poquito. 22 стих, 5:22. 5:22. Ujú. Он говорит, жены, повинуйтесь своим мужьям как Господу, Las casadas estén sujetas a sus propios maridos como al Señor, потому что муж есть глава жены, как Христос глава церкви, porque el marido es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la и iglesia, он же спаситель тела. la cual es su cuerpo y él su salvador. Но как церковь повинуется Христу, так и жены своим мужьям во всем. Así que como la iglesia está sujeta a Cristo, así también las casadas lo estén a sus maridos en todo. И если ты прочитаешь и скажешь, что тут речь идет только о семье, Y si tú crees que solamente está hablando de la familia, нет, тут речь идет о Христе и Его церкви. pues no, se está hablando de la iglesia y Cristo. Потому что апостол Павел делает сравнение. Porque Pablo está haciendo comparación. И он говорит, потому dice- что, 23, потому что, 23. нет, 22, да? Ujú. Жену, ага, я еще дальше читал. Но как церковь повинует, 24, Христу, так и жену своим мужьям во всем. Мужья, любите своих жен, как Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. 25. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella, Чтобы осветить ее, очистив баню посредством слова. para santificarla, habiéndola purificado en el lavamiento del agua por la palabra, Чтобы представить ее себе славную церковь, не имеющую ни пятна, ни порока. a fin de presentársela a sí mismo una iglesia gloriosa que no tuviese mancha, ni arruga, ni cosa semejante, Ничего-либо подобного, дабы она была свята и непорочна. sino que fuese santa y sin mancha. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Así también los maridos deben amar a sus mujeres como a sus propios mismos cuerpos. Любящий свою жену любит самого себя. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama.
И он говорит, ибо никто никогда не имел ненависть к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Porque nadie aborreció jamás su propia carne, sino que la sustenta y la cuida, como también Cristo a la iglesia. Потому что мы члены тела Его. Porque somos miembros de su cuerpo, От плоти Его и от костей Его. de su carne y de sus huesos. Давайте 32. Versículo 32. Тайна сия велика. Grande es este misterio. Я говорю по отношению Христа и к церкви. Mas yo digo esto a respecto de Cristo y de la iglesia. Вы видите, братья, что ¿Pueden это ver, есть hermanos? как бы тайна. Que es como un misterio. Почему именно апостол Павел сравнил это с мужем и женой? ¿Por qué el apóstol Pablo comparó a la iglesia con un esposo y una esposa? Смотрите, потому что как муж с женой Porque прилепились и стали одной плотью, como el varón y la mujer uniéndose se hicieron una sola carne, так и соединяющиеся с Господом становятся одной плотью с Господом. así el que se une con Cristo es uno con Cristo. Как муж с женой каждодневно Como el marido y la mujer cada día живут viven и любят друг друга, y se и aman познают друг y se друга, conocen и имея ответственность друг за y друга. tienen la responsabilidad uno por otro. Вы знаете, братья, как познают друг друга люди, когда они живут каждодневно вместе? Cuando las personas se conocen mejor, cuando viven constantemente Вот juntas. здесь апостол Павел говорит именно об этом. Pues aquí el apóstol Pablo está hablando precisamente de esto. Ну, представь, сейчас спроси мужа, ты знаешь свою жену? Pregúntale a un marido, ¿tú conoces a tu esposa? А, нет, я не знаю, я с ней только раз по воскресеньям встречаюсь. Pues no, no sé, yo solamente los domingos nos vemos con ella. У меня не получается каждый день с ней жить. No tengo la oportunidad de vivir todos los días con ella. Правда, так не бывает. Y es cierto que así no sucede. Прилепились и живут, Están unidos и y viven, радуются, y se и alegran, имеют все y общее, tienen todo en común, и созидают. y se forman. Вот так Христос. Así Cristo, Тот, кто прилепился к Господу, aquel que se ha unido стал a одной плотью Jesús с y se Господом, ha hecho un solo cuerpo con Cristo, он каждый день живет со своим Господом. cada día vive con su Señor. И ему Господь открывает свои тайны. Y a esta persona el Señor abre sus Вы misterios. понимаете теперь смысл? Ahora pueden entender el sentido, Почему именно говорится о жене и муже, и о церкви, и porque es que se hace a la Христе? comparación de la iglesia, el hombre con la mujer y Потому что Cristo такого con la не iglesia. бывает, чтобы человек жил каждый день и не знал свою жену или своего мужа. Porque es que así no es que el marido que vive cada día con su esposa que no la conozca. Точно так же тот, кто родился от Иисуса, кто Así, познал Его, El que ha sido nacido de Jesús, que lo ha conocido, кто вошел с Ним в это глубокое общение, el que ha entrado en una comunión profunda con Él, он знает своего Él Господа, conoce a su Señor и ему Господь открывает свои тайны, y el Señor le abre sus свою misterios, любовь, su amor, свою волю, su voluntad, свое слово. su palabra. Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Важно это важно. Es importante. Это и есть тайна. Esto es un misterio. Поэтому он говорит, как тайна. Правда, никто, как это, как выражается у нас, говорит, никто свечку не держит там между мужем и женой. Como dicen aquí, nadie tiene una vela entre el esposo y la esposa, Да, это и есть тайна двух людей. porque eso es un misterio, un secreto entre el marido y la mujer. Поэтому Павел говорит, Por eso тайна Pablo сия dice велика. que el misterio es grande. Я говорю по отношению Христа и церкви. Mas yo digo esto a respecto de Cristo y de la Вот iglesia. это тайное общение с Иисусом Ese es el misterio de tener una comunión и con со своей Cristo церковью. y con su iglesia. Видите, братья, да? ¿Pueden ver, hermanos? Третье. У Número нас еще 3. есть стихи, ну ладно. Тайна воли Его. El misterio de su voluntad. Братья, Господь открывает своей церкви свою волю, El Señor свое le желание. abre a su iglesia su voluntad, Он su готовит deseo, нас к этой встрече. Porque Он nos формирует está в нас характер. preparando, formando para el encuentro, está Он- formando nuestro Он carácter. делает нас на образ Иисуса Христа. Nos está haciendo a la imagen de Jesús. Можно об этом говорить, но не понимать совершенно, о чем идет речь. Se puede hablar mucho de esto y no entender de lo que se está hablando, Потому что это и есть тайна. porque eso es un misterio. Давайте откроем Ефесянам, Vamos a ir a Efesios, 1 главу. capítulo 1, 1 глава, 7 стиха. versículo 7. Смотрите.
в котором мы имеем искупление кровью Его, прощение грехов по богатству благодати Его, en quien tenemos redención por su sangre, el perdón de pecados según las riquezas de su gloria, какую Он в преизбытке даровал нам со всякой премудростью и разумением. que hizo sobreabundar para con nosotros en toda sabiduría e inteligencia, Смотрите, открыв нам тайну своей воли. dándonos a conocer el misterio de su voluntad. Почему человек теряется там и не знает, там, ¿Y por то qué ли las воля personas- Божия, то ли не воля Божия. Se pierden en dudas sin saber cuál es la voluntad de Dios. Ой, я даже не знаю, воля это Божия или не воля Божия. Oye, yo no sé si es la voluntad de Dios o no. Ну, а где Господь? ¿Y dónde está Dios? А где Его воля? А где Его ¿Dónde está su совет? voluntad? А ¿Dónde где está su Его свет? consejo? ¿Dónde está su luz? Вы понимаете, братья, что церковь Бога, она во свете Христа. Pueden entender, hermanos, que la iglesia de Cristo anda bajo la luz de Она знает Cristo. волю Божию. Ella conoce la Она voluntad живет de этой Dios. волей. Ella vive por la Она voluntad de исполняет Dios. эту волю Божию. Ella concede, o sea, cumple la voluntad de Потому Dios. что она благая, угодная и совершенная для церкви. Porque la voluntad de Dios es buena, es perfecta para la iglesia. Открыв нам тайну, 9 стих, своей воли по своему благоволению, которую Он прежде положил в нем. Dándonos a conocer el misterio de su voluntad según su beneplácito, el cual se había propuesto en sí mismo, В устроению полноты времени, Это- дабы все, следующий стих, Ага. 10. de reunir todas las cosas en Cristo, Смотрите, дабы все небесное и земное соединить под головою Христос. en la dispensación del cumplimiento de los tiempos Братья, смотрите, это y как? reunir todas las cosas en Cristo. Смотрите, Miren. небесное Lo del cielo, и земное lo de la tierra, под одной головой Христос. ponerlo todo en sumisión bajo la cabeza que es Вы Cristo. можете представить, что такое церковь? ¿Pueden для них entender lo que es la открыто. iglesia? Царство небесное. Para ellos está abierto el reino de los cielos, Потому что Христос есть глава. porque Cristo es И la кого Он cabeza. простил, и кого Он призвал, Y и a кого quien Он ha оправдал, perdonado, a quien ha redimido, a quien ha aceptado, Он поставил под своей головой. lo puso bajo su cabeza. И земное, и небесное. Можно себе Lo представить. Это celestial тайна. y lo terrenal. Eso es un misterio. Вы видите, да, братья? И в нем вы и сделались наследниками, быв предназначены к тому по определению, совершающего все по изволению воли своей. En él asimismo tuvimos herencia, habiendo sido predestinados conforme al propósito del que hace todas las cosas según su designio de su voluntad. Почему Библия говорит, Писание говорит, Бог ничего не делает, если не откроет рабам своим пророкам. Porque es que la Biblia dice que no hace nada sin abrir eso a sus profetas. Братья, церковь, рождение, Христос, это все тайна. El nacimiento, la iglesia, todo eso es misterio. Казалось бы, все об этом слышат. Y es interesante porque todos escuchan de Мы esto. прочитали, Lo говорит, hemos leído. вам дано знать царство. Ustedes conocen, les es dado conocer el reino. А тем, которые слушают, Y aquellos que solamente escuchan, но они не проявляют этой воли, желания следовать за Христом. pero ellos no disponen su voluntad, su corazón Они para ищут cumplir la своего. voluntad de Dios. Están buscando lo suyo. Они просто будут иметь глаза и не видеть. Ellos van a уши не tener ojos слышать. y no van a ver. Tienen Как и oídos те, pero no van a которые escuchar. ученики были Иисуса. Ты думаешь, Христос не знает, кто его ученик, а кто нет? Como aquellos que se llamaban discípulos pero se fueron. ¿Acaso Jesús no sabe, no conoce a sus discípulos? Разве Христос не знает, кто есть его церковь? ¿Acaso Cristo no sabe quién es su А кто iglesia? просто прилепился, как этот, в Индии, да? ¿Acaso Dios no conoce Плевел, los que да? entraron a su iglesia o los que han saltado sobre las puertas o como las Плевел, да? la cizaña entre el trigo? Значит, 4. Número 4. Мы проповедуем тайны Евангелия. братья. Nosotros predicamos los misterios de Cristo. Давайте 1 Коринфянам откроем. Vamos a ir a Primera de У нас много Corintios. столько стихов еще там. Primera de 1 Corintios, Коринфянам, 15 глава. capítulo 15. О, 1 Коринфянам, 2 глава, извиняюсь. Capítulo Я 2. просто смотрю, да? Ujú. 2 глава, с 7 по 10 стих. 7, versículo 7. Павел говорит: Pablo dice, но проповедуем премудрость Божию, тайную, сокровенную. de hecho, te miento, no, no creo. Причем Пример 1 Коринфянам, 2 Да. глава, 7 стих. Все, теперь да.
Ajá. Más hablamos sabiduría de Dios en misterio, которую предложил Бог прежде веков к славе нашей. la sabiduría oculta la cual Dios predestinó antes de los siglos para nuestra gloria. И он говорит, который никто из властей века сего не познал, La que ninguno de los príncipes de este siglo conoció, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. porque si la hubieran conocido, nunca habrían crucificado al Señor de la gloria. Смотрите, братья. Но как написано, не видел того глаз, и не слышало ухо, и не приходило то на сердце человека, что приготовил Бог любящим его. Antes bien, como está escrito, cosas que ojo no vio, oído no oyó, ni han subido al corazón de hombre, son las que Dios ha preparado para los que le aman. Следующий стих важный. Versículo 10 es importante. А нам Бог открыл это Духом Своим. Pero Dios nos la reveló a nosotros por el Espíritu. Братья, кто знает, что там в Царстве Небесном, кто там реально сидит на ¿Quién sabe престоле, lo que está en los cielos? ¿Quién está sentado en el trono? кто понимает и кто чувствует, живет этим Царством Небесным, ¿Quién vive? ¿Quién siente el reino de los cielos? кто желает этого Царства Небесное, ¿Quién desea el reino de los cielos? кто в духе говорит, гряди Господь Иисус, ¿Quién en el Espíritu dice, ven Señor Jesús? кто жаждет небес. ¿Quién anhela lo celestial? Но мы, христиане, на этой земле, Nosotros, cristianos, estamos en la tierra чтобы исполнить волю Божию. para poder cumplir la voluntad Но de наша Dios. жизнь и наше сердце и наш дом там. Pero nuestra vida, nuestro corazón ya está allá. Вы понимаете, ¿Pueden братья? entender, hermanos? Это есть тайна. Eso es un Этой misterio. тайной живет Христос. Es un misterio que nos hace vivir Cristo. И Павел говорит, Y Pablo dice, а это Бог открыл нам Духом Своим, ибо Дух все проницает до глубины Божией. pero Dios nos reveló a nosotros por el Espíritu, porque el Espíritu todo lo escudriña aún lo profundo de Dios. Колоссянам. Vamos a la Colosenses. Смотрите, братья, это есть для нас как, да, ориентир такой. Что ли, Miren, да? hermanos, es como una orientación para nosotros. Колоссянам 4, 4, 3. 3. Павел говорит, молитесь также и о нас, чтобы Бог отверз нам дверь для слова. Orando también al mismo tiempo por nosotros para que el Señor nos abra puertas para la palabra, Возвещать тайну Христову, a fin de conocer el misterio de Cristo, за которых я и в узах, por el cual también estoy preso, дабы я открыл ее, как должно мне возвещать. para que lo manifieste como debo hablar. Видите, он говорит, молитесь, чтобы Pueden ver эта el- тайна открылась людям. Él está pidiendo oración para que este misterio Братья, se сколько abra a мы las personas. проповедуем людям Христа, Hermanos, ¿cuánto predicamos a las personas acerca de Cristo? но все остается в притчах у них. Pero todo se queda en parábolas para ellos. Очень мало кто реально серьезно подходит к тому, к своему спасению, к своей Pocos душе. son los que realmente se preocupan por su alma, por su condición ante Dios. Поэтому Христос говорит, Por eso много Jesús dice, званных, muchos son llamados, но мало избранных. pocos son los escogidos. Мало кто хочет войти в Царство, но все хотят. Pocos son los que van a entrar en el reino, aunque todos quieren. Давайте Ефесянам откроем. Vamos a ir a Efesios. Ефесянам 6 главу. Efesios 6, 6 глава, 19 стих. versículo 19. Павел говорит, и о мне. Да, он всегда молитесь, братья, молитесь за нас. Y por mí, decía Pablo, y también pedimos oración por nosotros. Молитесь за нас, братья. Oren por nosotros, hermanos. И мне, дабы мне было, дано было слово, устами моими открыто, с дерзновением возвещать тайну благовествования. Y por mí, a fin de que al abrir mi boca me sea dada palabra para dar a conocer con denuedo el misterio del Evangelio. Значит, это и есть тайна, братья. Entonces, estamos predicando un misterio. Многие в руках Библию держат. Muchos tienen su Она Biblia en sus закрыта для manos, них. pero ella está cerrada para ellos. 5. Тайна Número 5. пришествия и восхищения Христом своей церкви. El невесты. misterio del arrebatamiento cuando Cristo recogerá a su iglesia. Братья, это тайна.
Eso es un Очень misterio. многие, даже по телевизору там, да, говорят там восхищение, там то, все. Muchos hablan, inclusive por televisión predican que va a ser pronto el Но кто arrebatamiento. реально готовится к этой встрече? Pero alguien está realmente preparándose Кто para el encuentro. реально, да, проявляет интерес ¿Alguien или está страх mostrando Божий? interés y temor de Dios? Нет, только церковь Бога. No, solamente la iglesia de Cristo. Смотрите, 1 Коринфянам, Primera de Corintios, 1 Коринфянам, 15 глава, capítulo 15, 51 стих. versículo 21. ¿12? Нет, 51 стих. 51. Говорю вам тайну. He aquí os digo un misterio. Апостол Павел говорит, я вам говорю тайну. El apóstol Pablo está Не hablando все de мы un misterio. умрем, но все изменимся. No todos dormiremos, pero Gracias. todos seremos transformados. Мы живем в это время. Hermanos, estamos viviendo ese tiempo. Мы церковь последнего времени. Nosotros somos la iglesia del último tiempo. Мы последняя церковь, братья. Somos la iglesia última. Христос скоро заберет свою Porque церковь. Cristo viene a recoger a su iglesia. И Павел еще 2000 лет назад говорит, я вам говорю тайну, братья. Y Pablo, 2000 años atrás, ya decía, hablado de este misterio. Церковь Иисуса Христа ждет своего жениха, своего Господа, как Le- это девы. La iglesia de Jesucristo está esperando a su novio, a Jesucristo. Поэтому Господь что делает? Чтобы наши лампы зажглись. Como aquellas vírgenes, el Señor quiere que las lámparas ya estén Чтобы мы были готовы к encendidas, приходу Иисуса Христа. que estemos preparados para el encuentro con Jesucristo. Павел говорит, мы все мы умрем, но изменимся. И Павел Вдруг, dice, во мгновение ока, En un momento, en un abrir y cerrar de ojos, при последней трубе, ибо вас трубят, и мертвые, да, воскреснут нетленными. a la final trompeta, porque se tocará la trompeta y los muertos serán resucitados incorruptibles. Ибо тленному всему надлежит облечься в нетленное, и бессмертное всего облечься в бессмертное. Y nosotros seremos transformados porque es necesario que lo corruptible sea vista de incorrupción y esta mortal se vista de inmortalidad. Давайте 57 стих. Versículo 57. И он говорит, Él dice, благодарение Богу, даровавшего нам победу Господом Иисусом Христом. mas gracias sean dadas a Dios que nos da la victoria por medio de nuestro Señor Jesucristo. Поэтому он говорит, итак, братья мои возлюбленные, Así que, hermanos míos amados, будьте тверды, estad firmes, непоколебимы. constantes, Всегда преуспевайте в деле Господне, зная, что труд ваш нечетный. creciendo en la obra del Señor siempre, sabiendo que vuestro trabajo en el Señor no es en vano. Братья, Христос скоро грядет. Hermanos, Cristo viene pronto. И это Он передает своей невесте, своей Y церкви. eso se lo está transmitiendo su iglesia a su novia. Поэтому Господь нас Por готовит. eso el Señor nos está preparando. Он дает нам понять, что в наших сердцах, что в наших глазах, Nos está dando что a в наших entender qué es душах. lo que hay en nuestros corazones, en nuestros ojos, en nuestro espíritu. Он дает нам эти шансы через свое слово, через Дух Свой. Nos está dando la oportunidad a través de su palabra, de su espíritu. Потому что помимо того, что Господь готовит свою церковь, и слава Богу, что мы принадлежим Богу, Y gracias a Dios que le pertenecemos a su iglesia. и тот, кто будет вне этого, Y los que están fuera de esto тому не устоять, братья. no podrán estar firmes, Потому что наш hermanos. враг готовится тоже. Porque nuestro enemigo también se está preparando. Давайте откроем с вами 2 Фессалоникийцам. Vamos a ir a 2 de Tesalonicenses. Слава Господу за Его Слово, за Его помощь. Gracias a Jesús por su palabra, porque es nuestra ayuda. 2 Фессалоникийцам, потому что Господь оставил нам все. Porque el Señor nos dejó todo. Смотрите, 2 глава, 7 стих. Capítulo 2, versículo 7. Смотрите, это есть тоже тайна. Eso también es un misterio. Где вы видели, чтобы, да, наш враг ходил вот так с рогами и пугал всех? ¿Dónde ustedes vieron que el maligno anda con los Пугал всех там. asustando a todo el mundo? Нет, мы видим развращенность этого мира, тьму этого Pero мира. más vemos las tinieblas de este mundo, la maldad. Господь всегда хранит свою церковь. Pero el Señor siempre Врата cuidó ада не a одолеют su ее iglesia. никогда. Y las puertas del infierno no lo van a prevalecer. Но наш враг тоже готовится. Pero también el enemigo se está Смотрите. preparando. Ибо тайна беззакония уже в действии. Porque ya está en acción el misterio de la iniquidad. Только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающей теперь. Solo que hay quien al presente lo detiene hasta que él
a su vez se ha quitado de en medio. Значит, Господь еще готовит свою церковь и дает возможность людям O sea, Cristo está preparando esa iglesia y le está dando oportunidad a las personas для того, чтобы вошло полное число язычников. para que puedan entrar el número completo de los gentiles. И тот, кто удерживает еще этот мир, Y это aquellos безумие, que это está todavía сатану, aguantando al enemigo, la necesidad del mundo, потому что al он не Satanás, хочет, чтобы кто погиб, porque пропал. Cristo no quiere que nadie se pierda. Он созидает, El привлекает, Señor está atrayendo, está guiándolos así, исправляет está corrigiendo для того, чтобы взять свою церковь. para poder recoger a su iglesia. Смотрите дальше. Mire más Ибо, adelante. когда откроется беззаконие, которого Господь Иисус убьет духом уст своих, Entonces se manifestará aquel inicuo a quien el Señor matará con el espíritu de su boca и истребит явлением пришествия своего, y destruirá con el resplandor de su vida, того, которого пришествия по inicuo действию сатаны cuyo advenimiento es por obra de Satanás, будут со всякою силою, con gran poder y señales знамениями и чудесами y ложными. prodigios mentirosos. Вы видите? ¿Pueden ver? И со всяким неправедным обольщением, погибающим за то, Y con todo engaño de iniquidad para los que se pierden, что они не приняли любви истины для своего спасения. por cuanto no recibieron el amor de la verdad para ser salvos. Значит, Entonces, вы видите, что он тоже готовится que el enemigo también se está preparando para проявить abrirse, себя. para manifestarse, И он готовит эту тайну. y está preparando su misterio. Если кто не будет церковью Иисуса Христа, Si alguien no va a estar en la iglesia de Рожденным Cristo, свыше. nacido de nuevo, имея это близкое отношение с Иисусом, teniendo una relación cercana con Jesús, имея печать Святого Духа на teniendo el себе, sello del Espíritu Santo sobre sí, для того, чтобы быть под главою Христа, para estar bajo la cabeza que es Cristo, имея общение, братское общение церкви, Teniendo которую comunión сам Христос созидает, con la iglesia a quien Dios mismo está cuidando, многие обманутся muchos serán engañados и поддадутся вот этому обольщению. y van a caer en esas tentaciones. И как тут написано, того, который пришествие, да, говорит, по действию сатаны будет со всякую силу. Можете себе представить, скажут, вот это сила! Muchos caerán en esos prodigios que vendrá de la persona inicua, del anticristo, y dirán, oh, qué poder, Вот это сила! Вот это знамение! Вот это чудеса! qué señales, qué milagros. И многие прельстятся. Y muchos caerán en esa mentira. Вы понимаете, какая опасность, братья? Por eso ven el peligro, hermanos. Поэтому все, что сегодня нам Господь говорит, мы должны просто, Por eso todo lo que el Señor nos está hablando, Господь, tenemos Вот que я, decir, Señor, heme вот aquí, моя жизнь, вот мое he сердце. aquí mi corazón, mi Господь, espíritu. я хочу, чтобы моя жизнь соответствовала тому, что мы сегодня говорим. Yo quiero que mi vida refleje todo lo que estamos hablando hoy. И он говорит, из-за сие 11 стих, из-за сие пошлет им Бог действия заблуждения, так что они будут верить лжи. Por eso Dios les envía el poder engañoso para que crean la mentira. Будут верить лжи. Ellos van Да a creer a la будут mentira, осуждены все, не верующие истине, но возлюбившие неправду. a fin de que sean condenados todos los que no creyeron a la verdad, sino que se complacieron en la injusticia. Мы же всегда должны благодарить Бога за вас, Pero nosotros debemos dar gracias a Dios siempre con respecto a vosotros, возлюбленные Господом братья, hermanos amados por el Señor, что Бог от начала через освящение Духа и веру истине de que Dios haya escogido desde el principio para salvación, избрал вас ко спасению, mediante la santificación por el Espíritu y la fe en la verdad, к которому и призвал вас благовествованием нашим a la cual os llamó mediante nuestro Evangelio для достижения славы Господа нашего Иисуса Христа. para alcanzar la gloria de nuestro Señor Jesucristo. Итак, братья, стойте и держите переданное, Así que, hermanos, estad firmes y retened la doctrina которым вы научены, que habéis или aprendido, словом, или посланием нашим. sea por palabra o por carta nuestra. Сам же Господь наш Иисус Христос и Бог
и Отец наш, Y el mismo Señor Jesús nuestro y Dios nuestro Padre, возлюбивший нас и давший утешение el вечное, cual nos аллилуйя, amó y nos dio consolación eterna и надежду благую во благодати, y buena esperanza por gracia, да утешит ваши сердца и утвердит вас во всяком слове и деле благом. Аминь. conforte vuestros corazones y os confirme con toda buena palabra y obra. Amén. Аминь. Да благословит вас Господь, братья. Que el Señor les bendiga, hermanos. Аминь. Amén.